Всем привет, меня зовут София. Сегодня мы смотрим «Половой дом». Такой новые цвета вышли. Блестящий розовый и вот такой беленький. Вот у нас есть такие сани. Вот такой осел. Вот сюда вот у него есть вот такая штучка. Вот тут есть тоже такая штучка. И соединяем вот так. Вот он так ездит. Вот есть в санях вот такой кружок. И вот тут у него такой кружочек. Вот так. И можно маленькое брать вот такой. Не платье, вот он такой тут. Вот так лучше. И вот такая в комплекте штучка. Вот сюда ее нужно рисовать. Вот. Вот так. Тут сани могут открываться. И в санях есть вот такая дырочка. Вот сюда засовывайте и вот так вот прижимаете. И вот тут все, что вы захотите, влезет. Вот тут прибор такой. И вот тут эти формочки, которые вы захотите, влезет. Так. Это мне на день рождения подарили. Вот. Вот такой у меня цвет. Вот такой. И вот такой оранжевый. И два цвета. Вот. Сегодня я не буду их скрафтить, потому что мне они высохнут. И вот такой олов есть там с ручками. Я пробовала лепить розовым. Не получилось. Просто мне белое очень жалко открывать. Еще кроме этого розового немножко такой олов. Вот. Это ее друг, ее сестры тут нету. И вот такая штучка. Ее надо вот сюда под платье засунуть. И вот тут вылезает пластилин. Вот так. Вот. Тут приборчики еще есть какие-то. И еще что-то. Сваливайся. Ладно, до встречи. Пока-пока. Понесите ручку. Еще не все. Вот такая Эльза. Тут темно в комнате. Вот такая штучка. Вот такой снеговик. Вот ее ручки. Вот розовый. И вот такой желтый блестящий. И оранжевый не блестящий. Зеленый не блестящий. И фиолетовый не блестящий. Вот такой есть картинка. Всем до встречи. Пока.